Господи, прими мою мольбу единую отныне. Не дай мне прозябать, молю, предав тебя, себя отринув. Да будет нрав безумца крут, душа подвластна только чуду. Пусть глад и жажда по добру неутоленными прибудут. Благоразумие и покой, да не придут ко мне вовеки. И лишь охваченный тоской, взращу я радость и побеги. Когда душа моя в огне, вмиг разум расправляет крылья, и лишь тогда вершит во мне свобода торжества всесилия. И да хранит меня всегда твоя десница роковая, пока не явится беда, могильным холодом карая, покой тогда лишь обретя, верни звезду небесной тверди, плотву прибрежной колыберти. Мой прах земле, мой дух бессмертию, отцу и матери, дитя. Хозяин, приюти, приюти путника, одинокого, бездомного. Входи, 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 добрая душа, да поможет тебе Господь, как же не приютить тебя. Боже, кто ты? Я знаю тебя. Да, знаю. И не раз с тобой разговаривал, но ни разу не удостоился увидеть тебя. Бог ты мой земной, достоин ли я твоего внимания, твоей любви? Нет, не достоин. Недостоин, но тем и счастлив. Что тебе нужно, проклятый? Чего ты хочешь от меня? Зачем отравляешь мне сердце и душу? Уходи, убирайся. Не хочу тебя видеть. Нечисть ты, дьявол. Не уйду. И силой меня не прогонишь. Говори, что хочешь. Твоя ругань мне нипочем. Природа моя сильна и неизменна. Ты что, еще не понял, что тебе не одолеть меня?
Жизнь — это хороший кусок сала. Режь себе по ломтику и живи спокойно. Не забывай, ничто не вечно на этой земле. Всему приходит конец. Но устремление человека, его думы, чувства, любовь, ненависть, все, что составляет жизнь, усыпляет мысль о близком конце, о том, что все в нашей жизни суета-сует. Но тебе этого не понять. Твоя суть — яд, отрава. Вот так всегда. Когда я говорю правду, тебе кажется, что это яд, отрава. Пока ты жив, жива и я. Если все, что ты нам говоришь, правда, как же тогда жить общине? Ты говоришь, будто животных убивать и деревья рубить — грех. Где же это слыхано? Зачем считать это за грех, раз все это Богом отпущено человеку? Рубить деревья, рвать траву, забивать скотину — жаль. А человека убивать не жаль, пусть он даже и враг. А как же быть с теми, кто топчет нашу землю, похищает наших жен, оскверняет святую веру? Я тебя спрашиваю. Шатиль ворвался верховой, кричит: беда, кисины, воры чинят на пастбище разбой и лошадей уводят в горы. Алуда был Кателаури, муж справедливый и притом Хевсур отважный по натуре. Немало кистов без руки оставил он на поле боя. У труса разве есть враги? Их много только у героя.
каково неверный пес? Пробил мне грудь неверный пес. Теперь недолго проживу я. О горе средь бела дня осталась жизнь моя, Луди. Убил он брата и меня. И это ль Божье правосудие? Владей же им, неверный пес. Ему не место в другом. И слезы медленные дочек. И хоть добыча дорога, неустрашимого врага обезоружить он не хочет. Не рубит правой он руки, грехом не хочет оскверниться. И шепчет трупу он муцал, ты как герой в сражении пал. Была крепка твоя десница, пускай и она истлеет в прах, покоясь на могучем теле. Чтоб и не радовался враг, прибив ее в своем ущелье. Кому вражда всего милей, кто сеет бедствие повсюду, тот должен в хижине своей людскую кровь собрать в запруду. Пусть он ее из кубка пьет и в хлебе ест, и словно в храме хвалу святыни воздает, крестясь кровавыми руками. И пусть он радостный жених гостей на свадьбу приглашает, пускай за стол сажает их и в луже крови ублажает. И пусть постель постелит в ней, и пусть возляжет в ней с женою, и народит себе детей, и наслаждается семьёю. И пусть он мертвым ляжет тут, в свою кровавую гробницу. Коль ты убил, тебя убьют. Род не простит тебя, убийцу. Синомичут свет отправился через отроги и, заприметив свой же след, пократко их нагнал дороги. Их было двое, одного сразил я быстро и наверце. Муцал же, Бог спаси его, имел железо вместо сердца. Что меришь, место ли в раю? Учися, доблесть я хвалю, ее не купишь на базаре. Три раза бил в меня Муцал, три раза выстрелил в него я. И третья пуля наповал сразила славного героя. Но рану он заткнул травой и в иступлении беспримерным, теряя силы чуть живой, меня ругал он псом неверным. Всегда себя считаем мы людьми достойными спасения, а бусурманам, детям тьмы, пророчим адские мучения. Все, что твердим мы не в попад, сыны Господни лучше знают. Едва ли всю правду говорят те, кто о Боге вспоминают. И понял я, что отрубить десницу храбрую негоже. Убудет слава, может быть, но голос сердца мне дороже. Уж лучше бы в могилу лечь,
чем врать тебе про эти страсти. Ну что ж, сними, пожалуй, меч. Брось бабам вместо ткацкой снасти. Отдай щит им заодно, чтоб подбивать основу ткани. И пистолет не мудрено им превратить в веретено. Коль ты покинул поле брани, ты убежал от кистов пес, ты бабой стал, убил Муцала. А что ж десницу не привез? Зачем тебя в погоню гнала? И повернулись все спиной. Калуде, полные презрения. И поднялись к себе домой. И опустело все селение. Стоит Алута одинок. Насмешкой злобною голод. Впервые нынче видит Бог. Его корит и стар, и молод. Вчера приснилось мне, что я на тризне был, и чьё-то тело лежало тут же, и семья вокруг покойника сидела, готовые идти в поход, хивсуры плакали при входе. Я с ними был и в свой черед рыдал, как принято в народе. Еще живу я против воли. Ударь кинжалом, что я сил, чтоб не ходил я к людям боли. Добей меня, чтоб я ушел из этой жизни безотрадной, чтоб были люди ваших сел враждою сыты беспощадной. Алуда, съел бы хоть кусок. Чего дрожишь при виде трупа? Чтоб сытым гость ушел домой, прибавьте к Алуде супа. Алуда, с дедовских времен, тесницы рубим мы кистином.
Увы, Хасуры, плох закон, грехом отмеченный старинным. Сражаться буду я, но впредь бесчестить мертвых я не буду. Нет, будешь, с дедовских времен десницы рубим мы кистином. И я бы мог ее отсечь, но мне не надо бы на десницу. Не подойдет она на меч, носить она не пригодится. Алуга, с дедовских времен десницы рубим мы кистином. Увы, Хасуры, плох закон, грехом отмеченный старинным. За кого приносишь жертву ты сегодня? Наш властелин Гуданский крест великий силен над селением, и все рабы его окрест сильны его благоволением. Хевсуров любит властелин, поверь, среди них не ты один, угоден праведному небу. Наш властелин Гуданский крест великий силен над селением. Скажи, Алуда, за кого приносишь жертву ты сегодня? Я эту жертву приношу за некрещенного Муцала. Благослови ее, прошу, чтоб честь героя не страдала. Исполни, Берди, обряд. Бычка я, видишь, не жалею, чтоб не попал Галгайс в ад, подобно вору и злодею. Что? Ты неверного постить желаешь, как христианина? Или ты рехнулся, может быть, прикончив этого кистина? Бывало, дед и прадед твой гордились каждою победой. Побойся, Господа, герой, наветом дьявольским не следуй. Как, не пойму, я сорвалось из уст твоих такое слово. Впервые разве довелось убить тебя кистина зла? Бывало, дед и прадед твой гордились каждою победой. Побойся, Господа, герой, наветом дьявольским не следуй. Не отвергай меня, старик, коль ты взаправду веришь в Бога. Я раб Гуданского креста, Хисур, я преданный святыне. И мы с тобой неспроста принадлежим к одной общине. Напрасно треплешь языком, в беспутной речи мало толку. Напрасно треплешь языком, в беспутной речи мало толку. Не посчитай за лютый грех святую жертву за Муцала. Он был в бою отважнее всех, таких героев нынче мало. Смотрите, люди, ваш сосед уже не думает о вере. Рукой он собственной заклал быка за подлого кистина. Неужто думает бахвал, что пощадит его община? Да проклянет его творец, он недостоин сожаления. Сомкнитесь около меня, сыны хевсурские, покуда не пустим в тело мы огня, не образумится Алуда. Пойдем, размечем, разнесем его жилище. Пусть отныне, изобличенный всем селом, он ищет крова на чужбине. Громите башню наглеца, сжигайте все запасы хлеба. Пусть наши радуют сердца огонь, поднявшийся до неба. Его баранов и овец возьмите в общее владение. Да проклянет его творец, он не достоин сожаления. Да проклянет его творец, он не достоин сожаления.
Где наш очаг, где отчий дом? Теперь там ворон бьет крылом, и камня больше нет на камне. Постой, сынок, я ослабела. Уж не под силу мне шагать. Жена твоя отстала, Лела. Совсем ребята извелись. Заледенели, видно, ноги. Куда, забравшись в эту высь, бредем в снегу мы без дороги? На родимые места один лишь раз взглянула Луда. Прощай, прощай, родимый дом. Прощай, моя охота туря, где солнце мне светило днем, где по ночам стонала буря. Прощай, мой крест, мой властелин, податель силы и отваги. На. Что это? Это то, что ты любишь. Что? Что? Жизнь. Жизнь человека. Кого это хоронят? Деда Розу. Самого Деда Розу. Великого Деда Розу. Неужели этого всемогущего человека, у которого была такая сила и власть, могла одолеть смерть? Неужели жизнь такого человека была лишь призраком? Неужели сам Деда Роз превратился в призрак? Был и нет его. И никогда уже больше не будет. Думал ли он, что вот так сразу, в один миг исчезнет навсегда? Исчезнет, как призрак. Может, и думал. Иначе человеку не добиться славы и величия. Так было, так и будет вечно. Зима останется зимою, а весна весной. И лето будет таким, как раньше, как нынче. Только нас не станет. Мы уйдем из жизни, исчезнем,
превратимся в прах. Одна природа остается неизменной. Всегда будет такой, какой была, какая есть. Из земли взят и в землю отыдешь. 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 Ага, все-таки поймал я тебя, злой человек, черная твоя душа. Теперь-то уж ты мне попался. А ну говори, какую могилу опять ограбил? Слышишь, отвечай, и то сейчас дух из тебя вышибу. О чем ты говоришь? С чего это пришло тебе в голову? Да и кто же станет грабить среди бела дня? А тогда зачем же ты здесь? Что потерял? И что ты здесь ищешь? Путник я, брат мой, путник. Притомился в дороге, вот и сел отдохнуть. А от воровства упаси меня, Господь. Разве и покойников грабят? Неужели есть на земле и такие беспошники? Сколько угодно. Не может этого быть. Как это не может быть? Это правда, сущая правда. Но ведь и вор тоже когда-нибудь умрет. Умрет. Тогда о чем же ты беспокоишься, старик? Значит, в свое время и вора ограбят. Может и так. Но грабить мертвых я не дам. Это грех. Все это видение. И мы с тобой только призраки на этой земле. Так что не стоит преувеличивать свое значение. Может, ты и в самом деле призрак? А я нет. У меня есть дом, я ем, пью, сплю, просыпаюсь, схожу. Какой же я призрак? Завтра другой займет твое место. В твоем доме поселится другой. Стояли и смотрели. И не нашлось среди них ни одного, кто сделал бы хоть одно движение наперекор огню. Для них это было только зрелище. И лишь она одна не оставалась безучастной. Одна она пыталась спасти мой дом. Но люди не видели ее. Если бы они смогли ее увидеть, наверное, и они попытались бы что-то сделать. Она одна пыталась спасти мой дом. Огонь поглощал все. Он бушевал и злобился так, словно мстил мне за что-то. Он бушевал с нарастающей силой, не подозревая, что и сам он тоже не вечен. Огонь горел, пока было чему гореть. А когда погас, лишь черный уголь, пепел и зола остались от его былого могущества. Да, могущество и величие огня было призрачным. И только она... Небесное создание не призрачно. Она одна не изменяется. Вечно прекрасная, вечно возвышенная и всегда человечная. Thank you.
Пелена лицом и молчалива, в ночную мглу погружена. На троне горного массива видна Кистильская страна. Ты что тут бродишь, греховодник? Не видишь, разве я охотник? А вот к тебе доверия нет. А в чем, скажи, твои сомнения? Зачем болтать о пустяках? Ужели нельзя без подозрения с прохожим встретиться в горах? Я охотник, но сегодня я без добычи, верь не верь. На это воля брат Господня. Зато остался без потерь. Потеря в том, что еле-еле до этих мест я дошагал. Я днем облазил все ущелья, обшарил каждый буревал. Вдруг мгла надвинулась ночная, рванулся вверх, сбивая с ног, и прянул в горы, завывая голодным волком из берлог. Найти тропу вдали от дома мне ночью было мудрено. Мне это место незнакомо, я здесь не хаживал давно. Ну, здравствуй, брат, чего стоишь поодаль? Не повезло сегодня, завтра повезет. Будь здоровый ты, пусть тебе сопутствует удача. Давай как братьями поделим добычу славную мою. Ты не Шевсур ли ненароком? Как зовут тебя? Зовусь Ануну, в далеком селении чье домик мой. Скажи ты, к чему таится, открой мне прозвище свое. Чукола я, Алхастаисзе. Здесь в двух шагах село мое. Коль ты нуждаешься в ночлеге, туда мы двинемся вдвоем. Придется ли он тебе по нраву, не знаю я, но гостю рад. На утро, выспавшись на славу, ты сможешь тронуться назад. Тот, кто не сеял, только с дуру надеется на урожай. Ты перерезал горло туру, ты и добычу получай. Переночую ночь, не более, и тура помогу донести. Но чтобы быть с тобою в доле, на это совесть, братец, есть. Глядит кистильское селение, гнездом орлиным священы. И вид его нам тешит зрение, как грудь красавицы жены. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ашхаду алла илляха илляллах. Ашхаду алла илляха илляллах. Ашхаду анна Мухаммад Расулуллах. Ашхаду анна Мухаммад Расулуллах. Хайя аля салат. حي على صلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا Вот наша хижина простая, старинный дом семьи моей. Здесь гостю нет ни в чем отказа. Войди, как родственник к родне. Открой нам хижину, Агаза. Вот гостя нам судьба послала. На нашем доме, без сомнения, по силе Божьей благодать. Посмотрим, сколько в тебе умения знакомца нового принять. Мир путнику под сенью крова. Мир и тебе, и будь здорова, с детьми и мужем много лет. Истинный кровник вам известный, ночует у чехолы здесь. Его разбойника ущелье. И кровопийцу мирных скал Чехола, видимо, доселе еще ни разу не видал. Теперь насильник нашей власти. Мы не простим ему обид. Посмотрим, кто кого зубастей, коль нашей кровью он не сыт. Убитый им просечим летом, отмщение требует сосед. Кистины, кровник вам известный, ночует у Чехолы здесь. Но мы пока еще не слабы, не вражью кровь заставим течь. А коль не так, пусть носят бабы, а не мужчины, щиты мяч. Кистильный, кровник нам известный, ночует у чехолы здесь. Убитые просечим летом, отмщение требует сосед. Верны отеческим советам, как можем мы забыть об этом, когда препятствий больше нет. Кистильный. Кровник нам известный, ночует у чехолы здесь. Но мы пока еще не слабы, мы вражью кровь заставим течь.
А коль не так, пусть носят бабы, а не мужчины щит и меч. Сошли с ума, Кистины? Чей гость тут связан, чуть живой? Зачем, презрев закон старинный, вы надругались надо мной? Клянусь вам верой Магомета, гостеприимство — наша честь. А если вы забыли это, так у меня оружие есть. Ой, не бреши, дурак, впустую. Чья окаянная рука на мать поднимется родную во имя кровного врага. Иди в сознание, пустомыля. Кого ты принял в отчий дом? Такого гостя мы в ущелье вслед за хозяином столкнем. Откуда ты набрался дури? У нас в горах любой малыш узнать бы мог звяда ури. Тебя ж провел он, что молчишь? Не он ли здешним был громилой? Не он ли, прячась по кустам, как зверь жестокий и постылый, устраивал засады нам? Чухола смотрит, и сомнение закралось в грудь его на миг, и, погруженный в размышление, перед толпой он поник. Не он ли, бешеный, когда-то засел у нас в Березняке, и твоего прикончил брата, и ускакал с ружьем в руке? Вот я каков звиадаури, нам грохотало из-за гор. Какая злость кипит в Хивсуре, известно людям с этих пор. Наполнил нашими стадами шалахевсурские луга. Он враждовал и дрался с нами, и поднимал на нас врага. Зачем позоришь ты, несчастный, себя, свой дом, свою жену, и в слепоте своей опасной с ним делишь трапезу одну? Пусть это так, пускай вы правы. Но все, что вы сказали мне, еще не повод для расправы, и вы преступники вдвойне. Сегодня гость он мой, Кистины, и если б море крови был он должен мне, здесь нет причины, чтоб горец гостю изменил. Пусти, Муса, пусти, убийца, его напрасно не терзай. Когда из дома удалиться, тогда как хочешь поступай. Соседи, вы не на дороге грозите вашему врагу. Какой вы, стоя на пороге, отчет дадите очагу? О, горе вам, сыны Кистинов, на безоружного толпой. Напали нынче вы, отринув отцов обычай вековой. Ну и тебе не будет сладко связать недолго наглеца, коль родового он порядка не уважает до конца. Пока, добравшись до Хивсура, мы не виним тебя всерьез. Ты из-за этого, Кяура, враждуй с братьями, как пес. Что, пес? Тебе ума хватило меня собакою назвать? Вались, проклятый пес, в могилу, чтобы не лаяться опять. Что натворил он в самом деле? Совсем рехнулся человек. Истины вы смещались прахом все то, что свято для меня. Я перебью, клянусь Аллахом, всех вас, хоть вы мне и родня. Законы крови презрели, о, будьте прокляты навек! И вот Джохолу повалили, и окружив со всех сторон, веревкой накрепко скрутили, пока меча не вынуло. Избитый, брошен на солому, он, как мертвец, лежит в стенях.
Смерть страшна, но коль случится, чужой увидит нам конец, любой на место казни мчится и наслаждается глупец. Поскольку извергов я знаю, которые в великом зле, телом безоблачным сияя, спокойно ходят по земле. О чем твердит Звиадаури? Слова невнятные шепча. Кипит, бушует кровь в Хевсуре, но нет в руке его меча. Увы, попался я, собаки, удачный выпал вам денек. Но уж народ его во мраке куда-то с ревом поволок. Пора убийце с мазброду в могильную спуститься тьму, чтобы покойнику в угоду таскать ему за гробом воду или бандули плесть ему. Есть за аулом холм унылый, лучами выжжены дотла. Там, погруженные в могилы, спят львиносердые тела. Вода их влагою омыла, кора их глиной облегла. Под сводом каменного гроба сердца не бьются храбрецов. Земли жестокая утроба снедает кости мертвецов. Стирает облик человечий со всех, кто яростен и смел. Не дрогнул духом перед сечей и, вынув меч, не оробел. Каков извечный грех природы, печаль великая моя. Хоть зол, хоть добр, настанут годы, и ты умрешь для бытия. Ведь всех пловцов поглотят воды, коль опрокинется ладья. Тарла, забудь свои мучения. Тарла, взгляни, перед тобой стоит сегодня все селение, и вместе с ним убийца твой. Его, как жертву в мир загробный, мы просим к телу твоему. Тарла, забудь свои мучения. Тарла, взгляни, перед тобой стоит сегодня все селение, и вместе с ним убийца твой. Его, как жертву в мир загробный, мы бросим к телу твоему. Пес, пес будет жертвой басурману. Признай, проклятый господина, будь жертвой нашего Дарлы. Пес будет жертвой басурману. Проклятый выйдет двери гроба, а не дается в жертву пес. Признай, проклятый господина, будь жертвой нашего Дарлы. Пес! Пес будет жертвой басурману. Проклятый видит двери гроба, а не дается в жертву пес. Признай, проклятый господина, будь жертвой нашего Дарлы. Дарла, забудь свои мучения. Дарла, взгляни, перед тобой стоит сегодня все селение, и вместе с ним убийца твой.
Его, как жертву в мир загробный, мы просим к телу твоему. Дарла, забудь свои мучения. Дарла, взгляни, перед тобой стоит сегодня все селение, и вместе с ним убийца твой. Его, как жертву в мир загробный, мы бросим к телу твоему. Пес, пес будет жертвой басурману. Пес, пес будет жертвой басурману. Признай, проклятый господина, будь жертвой нашего Дарлы. Пес будет жертвой басурману. Смотрите, люди, в час кончины он даже глазом не моргнул. Пора убийце сумасброду в могильную спуститься тьму. О, если бы найти топор, я бы злодеев перебила и пленника освободила сородичам наперекор. Но разве женщине-кистинке власть над мужчинами дана? Признай, проклятый господина, будь жертвой нашего Дарлы. Пес будет жертвой басурману. Дарла, забудь свои мучения. Дарла, взгляни, перед тобой стоит сегодня все селение, и вместе с ним убийца твой. Его, как жертву в мир загробный, мы бросим к телу твоему. Пора убийце сумасброду в могильную спуститься тьму. Признай, проклятый господина, будь жертвой нашего Дарлы. Пес будет жертвой. Пес будет жертвой. Как сладко было той несчастной под кровом мужа своего, которая в ночи безгласной лежала на руке его. Как тесно их сжимались груди в полночный час. Не может быть, что ее заставят люди теперь о муже позабыть. Жизнь угасает, кровь струится. Звиадаури умирал, но сердце храброго убийца не подчинил, не запугал. Аллах свидетель, знаем сами, что совесть у него чиста. Он словно тигр боролся с нами, и за родные пал места. Кто б тронул этого Хюсура, когда б не били нас враги? Но нужно с недругом бороться. Аллах велел нам это сам. Коль повезло ему собаке, коль жертвой стать не захотел, валяться в холоде и мраке, его заслуженный удел. Достигли кисты цели, пронзая горло храбрецу. Не удалось им, как хотели, обед состряпать мертвецу. Thank you.
И вот опять завечерело. Сошел с горы последний луч. И тьма, подкрадываясь смело, заволокла вершины круч. С неизъяснимою печалью глядит на кладбище утес, струя над немощную далью потоки медленные слез. Печаль нужна могильной сени, останкам брата плач сестры, ночному лесу бег оленей и волчьи грозные пиры. Прилично смерть на поле боя тому, чья держит меч рука, сражению торжество героя и поражение врага. Но кто здесь труп Звиадаури оплачет, выйдя на бугор? Лишь ветра стон, да ропот бури, да грохот вод и вздохи гор. Вижу лишь одно добро я, мне не пристало быть судьей, оплакать мертвого героя прилично женщине любой. Thank you.
Господи, воссоедини молодых! Господи, воссоедини молодых! Господи, воссоедини молодых! Господи, воссоедини молодых! Слушайте, слушайте! Слушайте! Вам кланяется Курсик Ачалхошвили. Меня, говорит, вором обозвали. Мои добрые соседи обвиняют меня в краже мулов. Клянусь я Богом, говорит, что я вор и этим горжусь. Золотом одарил он молодоженов. Честь и хвала ему! Честь и хвала ему! Кланяются вам из верхних сел Ойгар, Тарангоз, Учлия, Гелика. Из нижних сел Антимос, Дзидзила, Звяда, а кроме них Тедуа, да еще Гиви и горец Чалхия. Мы, говорят, для такого жениха ничего не пожалеем. Нам бы только напиться да нажраться на свадьбе как следует. Что хочешь отдадим нашему Мацилу? И пастбища, и реки, и долины, и горы наши. Все, что ему полюбится. Честь и хвала им! Честь и хвала! Честь и хвала! Кланяется вам и наш Хтисия. Я, говорит, в постоянной заботе о ближнем обнищал. Ни золота, ни серебра у меня нет. Ничего, кроме этого оружия, что от моих предков осталось. Его я и приношу жениху. Честь и хвала ему! Честь и хвала! Честь и хвала! Ребенка посадите невесте на колени. Да не спошлет вам Господь счастья и таких вот сыновей. Господи, душу раба твоего, упокой, Господи, душу раба твоего, упокой, Господи, душу раба твоего, упокой, Господи, душу раба твоего. Опять роют могилы, роют для людей. О, Боже, не могу я больше видеть могилы. Покажи мне другое, светлое и доброе. Покажи мне этот луг с цветами. Покажи этих же людей счастливыми и веселыми. Не могу я больше видеть могильщиков. Не хочу больше видеть могилы. Лучше броситься в пропасть, в бездну.
утонуть, лишь бы этого не видеть. Не хочу оглядываться. Куда мне уйти? Куда? Не хочу я видеть этот мир. Не хочу. Ты меня не сломишь, не мирюсь я с грязью тленом. Пусть хоть море бедно хлынет, вера в истину нетленна.